видео, что произошло со мной за эти четыре дня. И по крайней мере все хорошо. А сегодня я ездила за ту Я сейчас на ней их разношу, Сейчас я их сниму, покажу. Ну, пока я говорю то, что у меня все хорошо. У меня, конечно, взломали ВКонтакте, мне пришлось восстанавливать. Мне кажется, я знаю, кто это, это, моя подруга Вика. Подруга. А, то, даже не знаю, кто. Он кому это рассылал разным людям, моим друзьям, по какой-то какой, по какой стеллаж. Я не знала, я не заходила на сайт, потому что может быть вирус. А, как бы, что хочу еще сказать. Я просто деюсь на два дня. У меня был кашель, все такое. А я выздоровела, все хорошо кстати, вот эти туфли. Я их разношу, разношу, разношу их уже дома. Я больше на самом деле ничего не произошло, потому что я не хочу ни с кем гулять. Я не могу, я просто я не хочу гулять ходить. Я хочу дома посидеть спокойно. Может, может пойду в пять. Нет, я пойду, наверное, в воскресенье. Позову Вику, наверное, гулять. Она была я тоже была уборство и еще. Я не знаю, я перестала в чем смотреть, потому что я, я, рассказала что, что у нас каникулы. А, то, что я сидела дома за это время, простудилась ненадолго, ну зачем самая больная? Я сейчас отдыхаю, на телевизор работаю, извините за если что. меня вот, телевизор включен. Я смотрю Саша Таня. Все хорошо, но я хочу... Я может быть летом поеду в Таиланд. Ладно, всем пока. С вами я. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Пока!